Мне еще посоветовали такое средство. Кто-нибудь делал? Пишите в комментариях. Короче, лук берете с двух сторон, режете, потом ставите. Я вот эти прицепила зубочисткой. А то я так поставила, она у меня, вот видите, потекла по краям. Теперь поставила так. И смотрите, что мне здесь собралось. И это, говорит, от кашля, от простуды. И еще иммунитет, говорит, поднимает. Это мне тетя посоветовала. Будем пробовать. Потому что от лекарства толку нету. Больше здоровья купится. Тем более у детей маленьких. Будем пробовать. Так.